Всех приветствуем. Меня зовут Всеволод Никитин. Я директор по предпродажному и послепродажному обслуживанию европейского представительства компании Medvision. И в этом ролике мы с вами подробнее посмотрим на тренажеры аускультации MET и PET, взрослый и педиатрический. Рассмотрим элементы поставки тренажеров MET и PET. И слева направо у нас поставляется всегда ноутбук с экраном сенсорным вводом, который может складываться в обратную сторону, мы продемонстрируем. У нас поставляется сама база симулятора, которая вращается на своей платформе. Поставляется Wi-Fi роутер, который объединяет в беспроводной сети все элементы системы. Стетоскоп. И хотим отметить, что стетоскоп может использоваться любой, можно использовать свои в том числе. И один из самых важных элементов системы – это наша шайба-адаптер, которую мы называем SmartScope, в которую тоже можно вставлять любой ваш стетоскоп, и звук будет исходить отсюда. Также можно использовать колонки, если вы обучаетесь с классом и хотите, чтобы звуки были слышны всем. Колонки можно подключать как по проводному, так и по беспроводному соединению к ноутбуку. В комплекте с нашими тренажерами аускультации всегда поставляются ноутбуки, похожие на этот. У нас тачскрин и клавиатура и тачпад, если вам удобнее, например, управлять системой таким образом. И они все превращаются в планшеты для того, чтобы вам было удобнее делать это стоя или на ходу. В тренажерах аускультации Medvision по традиции используется наша высококачественная кожа, которую мы используем в наших симуляторах пациентов. Кожа это очень долговечна, очень легка в уходе, не боится чернил или фломастеров, на ней можно писать, рисовать, даже клеить, и после этого все с нее легко стирается. Подробнее про наши модели, они у нас пропорциональны взрослому и ребенку и соблюдены все анатомические ориентиры, такие как ребра, ключицы, мышцы, мягкие части и прочее. И на взрослой, и на детской модели у нас одинаковое количество точек. На детской модели у нас 5 точек легких спереди, 5 точек сердечных, 4 точки кишечника и с обратной стороны тоже 6 точек аускультации легких. В демо-режиме у нас подсвечены все точки, вы можете отключить точки полностью, можете включить их по одной или можете включать их для конкретных разделов, например, только сердечные или только легочные. Меня зовут Екатерина Смотрова, я являюсь разработчиком компании Medvision, и в этом ролике я хотела бы рассказать вам об интерфейсе нашего тренажера аускультации. Условно, поле интерфейса делится на 3 части. В левой части мы видим список звуков аускультации, который доступен для прослушивания. В средней части мы видим силуэт тренажера аускультации, значение частоты сердечных сокращений, значение частоты дыхательных движений и отображение фонограммы звука, который воспроизводится в данный момент. В правой части монитора мы видим доступные зоны для прослушивания. Это сердце, легкие спереди, легкие сзади и кишечник. А также есть возможность настроить громкость звука в данной точке, а также есть возможность выключить громкость звука во всех точках и установить громкость звука во всех точках аускультации на максимальное значение. Давайте подробнее ознакомимся с работой приложения на примере звуков аускультации сердца. В правой части мы выбираем значок сердца. Здесь же выбираем точку аускультации сердца, которую мы собираемся прослушивать. И в правой части устанавливаем громкость звука аускультации в этой точке. Также нажатием на значок подсветки можно включить подсветку этой точки на тренажере. Обратите внимание, что сейчас загорелась точка аускультации аортального клапана, и студент сможет прослушать звук аускультации в этой точке. Это нужно для того, чтобы студент быстрее нашел точку аускультации, которую ему нужно прослушать. Давайте перейдем к списку звуков аускультации. Обратите внимание, что при выборе поля аускультации список звуков аускультации меняется. Например, звуки легких у нас разделены на 2 основные группы. Это основные дыхательные шумы и побочные шумы.
Звуки аускультации кишечника разделены на кишечные шумы и патологии, а звуки аускультации сердца условно разделены на тоны сердца, также на шумы. Звуки аускультации, свойственные патологиям аортального клапана, митрального, легочного и трехстворчатого клапанов. И последняя группа – это патологии, в которой находятся звуки, характерные различным патологиям сердца. В средней части интерфейса вы можете переключать точку аускультации, которую вы собираетесь прослушать. Например, сейчас вы видите, что выделена точка аортального клапана, значит, в данный момент мы прослушиваем аортальный клапан. Можно переключить на все доступные точки аускультации сердца, например, клапан легочной артерии, трехстворчатый клапан, митральный клапан и точка Боткина-Эрба. Также обратите внимание, что при изменении точки аускультации фонограмма звука меняется на фонограмму, характерную для звука аускультации в этой точке. При проведении аускультации сердца также можно включить отображение электрокардиограммы нажатием на кнопку ECG. Также в средней части монитора можно изменить значение частоты сердечных сокращений, и фонограмма звука, и сам звук изменится соответствующим образом. Для прослушивания звуков аускультации легких выберем вкладку «Легкие спереди» и любой звук аускультации легких, например, бронхиальное дыхание. Мы видим, что фонограмма звука изменилась, и теперь она соответствует звуку бронхиальное дыхание. Мы слышим звук аускультации легких. Давайте сделаем его немного тише. Для этого выберем значок «Громкость звука» и уменьшим громкость. При прослушивании звуков аускультации легких также можно включить отображение кривой дыхания нажатием на кнопку «РР». Также можно изменять частоту дыхательных движений. И фонограмма изменится соответствующим образом. Для сравнения звуков аускультации используется кнопка «Сравнить». Ее работу давайте рассмотрим на примере звуков аускультации сердца. Для этого выберем вкладку «Сердце», любой звук аускультации сердца, выключим отображение кривой дыхания. Обратите внимание, что сейчас у нас выбран нормальный звук аускультации сердца и точка «Митральный клапан». Для сравнения звуков нажмем кнопку «Сравнить» и выберем другую точку, например, трехстворчатый клапан. Мы видим, что в данном окне можно сравнить фонограммы звуков аускультации сердца. Воспроизводится сейчас тот звук, который обведен желтой рамкой и где стоит значок динамика. Для того, чтобы остановить воспроизведение звука и отображение фонограммы, нажмите на кнопку «Пауза». Повторное нажатие на эту кнопку приведет к тому, что звук снова будет воспроизводиться. Рассмотрим подключение тренажера аускультации Medvision и начнем с разъема питания, куда подключается кабель питания, и второй его конец подключается в розетку. Когда мы готовы, нажимаем кнопку включения. Здесь у нас находится разъем с надписью LAN, это сервисный разъем, и самый левый у нас разъем USB-AB для подключения прямого проводного к управляющему ноутбуку. Сюда подключаем разъем USB-B и в ноутбук подключаем разъем USB-A. В случае, если тренажер используется с роутером беспроводной связи, нам нужно подключить только кабель питания и нажать кнопку. После того, как мы это сделали, здесь загорятся зеленые лампочки, которые говорят нам о том, что роутер готов к работе. Для подключения смарт-скопа необходимо нажать кнопку питания один раз. Короткое нажатие, и вы увидите, что загорятся зеленые диоды. Долгое нажатие вводит смарт-скоп в режим сервиса и отладки. И в таком случае, если вы случайно это сделали, нужно его выключить долгим нажатием. Смарт-скоп заряжается включенным в комплект поставки кабелем micro-USB. И в верхней части у нас мягкая резиновая накладка, в которую вставляется настоящий стетоскоп, который также является сменной. Для того, чтобы вставить стетоскоп настоящий, просто с небольшим усилием туда его загоняем.
Для подключения включенных в комплект поставки колонок могут использоваться различные подключения. В нашем случае это подключение в розетку и подключение в 3,5 мм джек на ноутбуке. Могут поставляться различные вариации, могут подключаться через USB, например, и также есть опция подключения через Bluetooth. Благодарим вас за просмотр этого видео, и эти и многие другие ролики можете найти на нашем сайте, YouTube-канале и Инстаграме.